Так, я в лобби Мерло. Супер, Эйден. За дело. Взламываю. Только глянь. Тут секретных данных бери не хочу. Прямо мечтают, чтобы я их стянул, и я стянул. Стянем. Не отвлекайся. Тут нехилая система защиты. Как прогресс? 100 тысяч за полминуты. Что бы мы делали без богатеньких? Просто волшебство какое-то. Сидим и деньги из воздуха тянем. Понесло тебя. Что это? Опа. Еще кто-то влезть решил. Посмотрим. Забей. И так забот хватает. Сливай все деньги и валим. Не нуди, малыш. Старшим виднее. Защита сработала. У нас гости. Черт. Систему сканет. Ну, потерпи чутка. Я сваливаю. Я тебе сейчас свалю. Это что за хрень? Сворачиваемся. Как бы не так. Помоги. Дэмиан, уймись уже. Морис, Ну, короче, один из наших агентов узнал имена хакеров из Мерло. Прижмем. Займись Эйденом Пирсом. Убери его. Семью припугни. Этот парень доигрался. чё семью? Что-то не так? Не, без проблем. Считай, Пирса больше нет. Клянусь, это правда. Кто заказчик? Чувак, я не знаю. Честно. Не знаешь. Чё семью? Что-то не так? Не, без проблем. Считай, Пирса больше нет. Ну что, Морис, припугнул, а? Просто работа. Я не знал. С кем ты говоришь на записи? Имя, ну? Да не знаю я его. А это ты знаешь? Лена. Лена Пирс. Не знал я ни про каких детей. Все пошло не так. Советую подумать получше. Ну? Мужик, даже если бы я знал имя, не сказал бы. Эти люди... Такие слухи ходят, ты себе не представляешь. Чувак, лучше не лезь в это. Знаешь, иногда у нас нет. Прошу, не надо! И кто это был? Я говорил с ним по телефону, он назвал мне место. Это все, клянусь, это все! Имя давай. Не знаю я! Имя! Убей меня, давай, убей! Да! Как там с памятью? А!
Марис ничего не скажет. Ты другое дело. Не устал прятаться. Не могу. Чертов Бэденберг! Пора действовать. Эй, Марис! Слышь, чё, как, придурок? О, черт! Где тебя носило? Чё? Это он мне. Чуть отвлекся. И что же я вижу? Где патроны? Выбросил. Что, а иначе бы ты его грохнул. Я просил их подержать, Джорди. И где ты был? Мне позвонить надо было. Марис что-нибудь сказал? Блин, ты гонишь. Прибраться надо. Хорош уже любоваться. Эй, мило, конечно, но ты меня расстроил, Перс. Ты даже не заметил, как я завариваю кашу между бандами. Надо закончить дело. Уберем его. Не, поздняк. 8-й. Чикаго ведет. Почти развязка. Все. Времени нет. Так-то. Ха. Да ладно. Неужто даже не спросишь, кому я звонил? Так, ладно. И кому же ты звонил? Так-то. Короче, у нас тут куча трупов. Наверху огромная толпа. И я вызвал копов. Панику создать. Да ладно. Ага, без шуток. Ну, копы подъедут, а потом Марисовы братки. Бах-бах-бах-бах-бах-бах. Джорди, ты шутишь? Нет, не шучу. Так вот, в конце матча начинается паника. А мы с тобой тихо смываемся. Спасибо скажешь завтра. Супер. Пунктуальные копы. Займусь ими, а ты хватай Мариса и вали. Мариса? Я тебе что, водитель? Он стрелял. Я с ним не закончил. Урод. Полиция Чикаго! Есть тут кто живой? Вылезай давай! Обыщите все, глядеть в оба. С этими уродами шутки плохи. И что же им всем дома не сидится-то? Здесь труп. Один из Вайс-Ройс. Огнестрел, пушка вон там. И тут мертвяк, тоже Вайсрой. Ну и отлично. Вот не могли эти уроды другой день для разборок выбрать. Что за... Rogers opposed now by Jorge Sonova, who ended with an outstanding 15-7 record last season. We're watching an epic confrontation between two old rivals here today, and this game couldn't be any closer. Big base steals on this team with 27 steals this series, but Sonova's watching them like a hawk. That's a pitch and a hit, and it looks like... Yeah, that's a foul ball. Rogers not falling for that one. Both men, of course, experts at the mind game. 2 on, 2 out, folks. Something's gonna give soon, and it could go either way. Sonova pitches. That's a big hit! Нашел что? Не, тут тишина. Один из шишек Вайс-Ройс в бип-ложе. Проведаем его. Лады, поднимаюсь. Не-не-не, торопыга. Оставайся там. Здесь достаточно людей. Ладно. Мне нужен отвлекающий маневр. Так, лишь бы клюнул.
Сэр, сюда! Да Идите ты сюда. чё, дядя? Я ж ничего не сделал. Разберемся. Тебе что, билет мой нужен? Руки так, чтобы я видел. Это что за херня? Джей ничего не сделал. Назад, живо! Ты из Вайсройс, да? Допустим, и что? Поговори мне. Откуда у вас билеты в вип-ложу? Мы не нищеброды типа тебя. Да? С чего бы? Заткнись, Диди, не болтай лишнего, а то нас тут повяжут. Я и без болтовни найду, за что на вас браслеты надеть. Ты не волнуйся. А ну, документы. Живо! Не дождешься. Так, это... Что, твою мать? Слышь, ты снимаешь? Станешь звездой сети, мудила. Ну ладно, черт с ним. И не улыбайтесь, камера не скрытая. Ты! А бабло за снимки мне кто отдаст? Так. Жером Ричард. Всяким дерьмом приторгу. Хулиган. Тут копов полно, не выбраться. Мне нужен какой-нибудь отвлекающий маневр. Отруби свет, тогда я смогу свалить. На всем стадионе? А кто у нас не хотел, чтобы все трещали про Мстителя? Для таких выкрутасов мне придется пробить Firewall CTOS. Своя шкура все-таки дороже. Где ближайшая точка доступа? Совсем рядом. Только без пропуска тебе туда ход закрыт. Нужно найти охранника. Им же должны выдавать коды доступа. Эй, я Алан. Ага. План эвакуации есть? Ну, конечно. Нужно выводить людей. Предлагаешь ради ваших кошек-мышек эвакуировать 40 тысяч народу? Закрывайте подвалы, можете хоть вверх дном там все перевернуть. Ради бога. Отлично. Тут сейчас полицейских будет пруд-пруди. Может начаться давка. Лучше остановить матч и вывести всех. Сорвать матч? Не, я не могу. Так найди того, кто сможет. Быстро. Б-2 на связи. Внизу суматоха. Освещения почти нет. Могут быть ранены. К тому же толпа хлынула на поле. Б-2. Команда сети УС работает над восстановлением системы. Ждите. Ты где, Джорди? Я свалил. Аллергия на копов. И у Мариса. Но я оставил тебе подарок. Друг моего друга барыжит тачками. В гараже напротив тебя поджидает одна красотка. Брать или не брать, твое дело. Слышите крики? Мне пора. Отлично, 10 минут. Что я на игру не пошел? Представляю, Фаза, какой мы там на сейчас. позиции. Ищем. Он не мог далеко уйти. Ищем. В чем дело? Подонок не может прятаться вечно. Принято. Патрульная машина уже в пути. Снова преследуем.
в него! Да где же он прячется? Объект пропал, ведем поиск. Адам 948 базе, возвращаемся. Так, что мы имеем? Того, кто стрелял, я нашел. Осталось разговорить. Но как? Пытать пробовали. С Марисом это не вариант. Нет, нужен другой способ. Сыграть на чувствах. Надо подождать. Он расколется. Блин, только этого не хватало. Обычно такси не беру, но с ним было интересно. Да плевал я на их тайные сделки и на... Пардон? Ты что? Ого! Эти люди, такие слухи ходят, ты себе не представляешь. Чувак, лучше не лезь в это! Ты чего это? Он ведь придет. Не как в тот раз. Джексон, я его звала. И где он? А у тебя правильный номер? Милый, твой дядя просто такой человек. Но он нас любит, правда? Эй, заткнитесь! Судя по всему, наши данные о Марисе верны. Пока ты развлекал полицию, мы получили доступ к сети ОС. Раз уж мы оба в выигрыше, поделюсь инфой. Короче говоря, теперь ты можешь юзать сеть ОС, кое-какой доступ есть. Но мой проект еще не закончен. Нужно время.
Джорди Чин. Я поначалу сомневался, парень со странностями. Вечно треплется. И ходит на работу в модном костюме. Однако надежен. А куда? Все равно. А мне вот не все равно. Я хочу в Поуни. Есть, командир. Курс на Поуни. Мне не вынести этот кошмар. Хочется думать о другом, беззаботном времени, когда она была жива. Но в голове только одно. Тот ужасный день. Нужно чем-то себя занять. Счастье в этом городе полно всякой швали. Разберусь с ними. Не могу ни о чем думать. Железно. Да уж, спасибо, CTOS. Всего лишь брешь в системе распознавания. И личные данные всех жителей у меня в кармане. Да, он края потерял. Нужно преподать ему урок манер. Отслежу сигнал и найду его. Я думал... Я хоть ходить умею. Твою мать!
Кошмар!